Расскажем о самом важном и интересном. На этот час вы смотрите новости Украины и начинаем с самого горячего – Женевской встречи Байдена и Путина. Президенты США и России встретятся в Женеве уже через пару часов. Там сейчас моя коллега Анна Нитченко на третий день следит за всеми событиями, происходящими в Женеве. Анна, как журналисты из разных стран готовятся к этому саммиту и какие вопросы будут задавать? Возможно, ты интересовалась? Даша, мы сейчас возле виллы Лагранж. Здесь, собственно говоря, встреча и пройдет. Пускают вокруг сейчас колючая проволока, БТРы, полицейские. Сюда пускают сейчас только прессу. И даже выстраиваются очереди. 2 пресс-центра в Женеве работают. Всего до 3000 журналистов должно быть представлено. Поэтому журналисты периодически выстраиваются в очереди. И вот что говорят. Хотели встретиться и задать вопросы как господину Путину, так и господину Байдену. Потому что в реалиях сегодняшнего мира Туркменистана у нас... первое, это то, что у нас пропало 100 человек, и до сих пор никто не может ответить на этот вопрос, где они, исчезнувшие. Хотя и это первое, ковид. У нас умирают люди, и президент Туркменистана, он громогласно объявил, что ковида в стране нет. Поэтому это безобразие, с которым мы столкнулись и которое мы хотели донести. Больше 76 тысяч человек умерло. И система здравоохранения находится в таком плачевном состоянии, что там лечить некому и нечем. Хотят задать журналисты именно те вопросы, которые интересуют их страны, и то, что не просто освещается это событие, а именно задать вопросы и, возможно, вынести это на международную арену, и чтобы Байден повлиял.